Вот, друзья, посмотрите, костер буквально с первого раза загорелся, потому что я его поджигал с помощью бересты. Береста это вот, скорее всего, наверное, самый оптимальный вариант для розжига костра. Вот. Она отлично горит. И еще, как бонус, приятный запах исходит от бересты. Очень люблю деготь и запах от бересты. Вот. Поэтому используйте бересту для розжига костра. И собирайте ее, когда проходите, видите, что она отходит от дерева. Лучше соберите ее на всякий случай, чтобы она у вас была под рукой.